Да ладно, Аделина? Мама, самая последняя. Самая первая вот эта маленькая кузянка. Типа устала. Устала. Падала в обморок здесь уже. Для победы я на все. Для победы на все Хвастаться. перемороженного. Но тогда ты должна все съесть. Я не буду. Не будешь? Это ты все. Какое котенку отдам? Вот ты снимаешь, то есть? Да. Не, еще это слишком. Я! Стой! А ну стой! Мама закрывает марафон. О. Облегчай. Чего все не одинаковые позиции? Мама первая. Я хоть второй буду тогда. Да?